Итак, это второй дубль того, каким потрясающим способом мы варим пельмени. Вам видно, что это пельмени? А это мяукнула моя кошка. Она очень боится всякой такой фигни, но она участвует в процессе. Ну, за кошку-то лайк поставить надо. Я боюсь здесь стоять. Скажешь, повторить нельзя. Ни в коем случае не повторяйте это. Пожалуйста. Мы это делаем просто от безысходности, ну и потому что мы хотим жрать. Есть. Есть! Тут кастрюлю видно и кусок чашки, поэтому я подойду. Я боюсь больше тебя. Все, пельмени сварились. Пельмени сварились. Пожалуйста, я вас очень прошу, никогда это не повторяй.